Скрипит ламинат и кварц-винил? Вот почему. И как это исправить? Пол нужно выровнять перед укладкой, иначе доски будут двигаться. Совет. Используйте качественную подложку с амортизирующими свойствами. Если доски не стыкуются или укладка сделана не по правилам, это тоже может привести к шуму. Проблем со скрипом можно избежать, если правильно подготовить основание и выбрать качественный материал. Где? Конечно же, в Панбай.